Друзья, рад приветствовать вас на своем канале. Это Тимофей Меньшиков, все его знаете. Но сейчас не о том дело. Как он в эту лодку попал, это не важно. Сейчас мы с вами проедем. Небольшая экскурсия по Канхарке до гор. По Куте, извиняюсь. Я все эти речки путаю. Смотрите, следующее рассказываю. Это видео 360 градусов. Если вы за компьютером, то вертите в разные стороны мышкой, зажимайте изображение и вертите. Если у вас смартфон, то крутите изображение в разную сторону смартфоном прямо. Ну и если планшет, пальцем водите. И еще немаловажная вещь. Если вы смотрите на платформе Facebook или Instagram, либо на платформе ВК, то вы 360 изображения вы там не увидите. Так что переходите на мой канал, там вы увидите вот этот эффект 360 градусов. Так что смотрите, вот сейчас мы по реке будем идти до горы, да? До горы. Все, предлагаю вам расслабиться, звук будет ужасный, можете звук даже выключить. Но виды, сами сейчас увидите, какие виды там будут у нас.
Ну вот такая небольшая экскурсия. Будем возвращаться назад. Показали вам немножко. Вот такие здесь красивые места. Можно туда на сосняк вылезти, если Да. не в этот. Под дым подняться можно, если хочешь, конечно. Да нет. А там что, избушка есть? Нет, там ничего нету. Просто они отсюда до избушки ходят. Ну, до избушки еще километров 5-7. Ну понятно. Так Они что вот... здесь выгружаются и вперед. И вперед туда. Так что вот такие дела, друзья. До скорых встреч. Небольшая экскурсия такая на 8 минут. Я думаю, не скучная. До скорых встреч, доброго здоровья, увидимся. Скорой встречи.